А кто знаком, как называть на радио? Так, Газ, Газ ФМ. Четко, да. Четко, четко. Отлично. Газ ФМ будет у нас проходить э, утром, будет проходить эфиры днем и на свободном времени. Э, будет подниматься очень интересные темы, интересные вопросы, интересные люди будут приходить. Так что послушайте там иногда. И Вы крутые тречки будут играть. Постоянно. Как, как? Крутые что? Трички. Тречки, Хорошо. Трычки. Будем видеть и слышать. Ого, четкий тречок идет. Хорошо, идем дальше. Друзья, прошу обратить ваше внимание на левую сторону. Вы видите кафе-зону. Это там такая кафе. большая палаточка. Давай, скажи, кто ответственный за... Ответственный за эту кафешку это Алина Недина. Алина Недина. Привет. Приветствую ее. Прошу не пить и жалоб, Сейчас, там работает. Чуть-чуть да, попозже мы расскажем, что это за вещь. Это очень классно, поэтому вам понравится, по-любому понравится. Да, там будет очень вкусно, это точно, и весело. Вкусно и весело. Идем дальше. И декор тим. Декор, декор тим. Алина и Алена. Видите, как а -а -а. тут все красиво, все украсно. Это все для нет. вас, чтобы создать классную атмосферу и уютную для вас. Идем дальше. Админ тим. Это Алина Агафонова. Это та девчонка, которая вас встречала, записывала ваш, вас, ваши домики, палатки, э, которые в административную работу в нашем лагере. У нас еще есть амбуланс тим. Амбуланс это что, Владик? Что? Это медпункт. Если у вас что-то болит или вам что-то нужно полечить в своем организме, подходите. Ответственно каше Калаврай. Калаври. Приветствуем ее. Ее нет, но вы если вы не знаете, где аптека, э, победите, пожалуйста, к Жене Ермолаеву, наш директор лагеря, он здесь ездит, это а Женя Ермолаев. Вот он, он подскажет вот. вам. Да, все расскажет. В общем, все будет классно. Идем до... Ой, слушай, Владик, очень-очень-очень э, важно, надо бить вот это. Вот это а, вот у вот нас там. есть команда, супер команда, это команда Action Team. Это команда Action Team, это команда, которая занимается спортивными играми в нашем лагере. И вы можете это... поаплодировать. Саша и Настя. Александр Пинаска. Кто был, а кто был, слушайте, а кто был в прошлом лагере? Кто в прошлом лагере в прошлом году? молодежном, Кто помнит? Есть такие люди? Есть? Все это понимают? Вы как-то скромненько, активнее подайте голос, что вы есть. Не что вы были в лагере молодежь. <плодисмент> а, я там тебе эти шлаки в следующий раз, что вкусненькое. Или отдетать куда то машину Самым активным будем тоже поощрять. Да, и у нас еще есть пастырь нашего лагеря. Это это пастер Тим. Пастер Тим. Олег Магдыш привет. Тим Топлер! <связь> Хорошо. Надо пройти. Скажите, пожалуйста, кому сегодня из вас дали такую, такую маленькую скрученную бумажечку? Там что-то написано еще было. А, а кто честно не открывал? Вот, честные честный, которые не открывали и не смотрели еще. <свист> а я выдавали <свист> Ладно, ну не все. А ничего. вас проверяли, Мы проверяли, да. Хорошо. Да, Сейчас э, вы должны, ну у каждого из вас была э, марка какого-то автомобиля. Сейчас у вас есть ровно 30, 30 секунд, секунд по, чтобы собраться этими названиями, этими командами. Командами. Так, время вы пошло. должны найти свои со командами. <Давайте>, <свист> <свист> <Отлично. свист> ищем, ищем, находим <свист> уютное место. Лесно. Лесно, Лесно. Лесно! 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 Осталось Слеза, все Кто Союза есть одна команда, и все остальные команды спортники тоже Хорошо, друзья, если вы собрались, то пожалуйста, присядьте, вы если вам возможно присесть. Представили все, кто собрали присаживаться со своими командами. Вы красавчики, которые у нас друг было. Вам уже каждому, каждому уже есть по одному баллу, уже каждому. Хорошо, по одному баллу. Хорошо. Итак, пока вы присаживаетесь, по я и мой, кстати, напарник Владислав. Владислав, а это мой напарник Илюшка. Илюшка. Илюшка, мы будем с вами. Вам придется терпеть на протяжении всего и... лагеря. Всего? всего мы, если лагеря. нас не уволят, то всего лагеря, да. Да, да, Я думаю, мы справимся. Хорошо, а Владюшка, давай я познакомлю, нас всех с командами. Скажи... Первая команда. Итак, у нас первая команда называется как? Смарт! Команды это Александр Коваль и Юля Колесная. Приветствуем! Приветствуем! Активы приветствуем! Александр скажите, вы переживаете? Почему что Ну, не знаю, как бы, с то помнит, вы на сцене танцуете, на вас смотрят все. Да. Спасибо большое, это была команда. Супер. Присаживайтесь. Отсвоили? А идем дальше. Смарт, вы тут? Смарт, а -а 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 -а! Вы видите, куда бежать. Хорошо, идем дальше. Дальше у нас команда. О, команда. Борс. Борс, вы тут. Вы готовы? Вот здесь э вы. Они а сам сами вы Они сами знают. хорошо Четко, четко, красавчик. Молодцы. Молодцы. Хорошо. Итак, это была команда Porsche. Porsche, Porsche. Porsche. вот ваши... Porsche, э, Porsche, э, Porsche, Porsche здесь. Э, ваше, э, <решат> да, не махают. Чётко, они махают. Четко, четко, отлично. И следующая команда это Bentley.

Чётко, чётко. Спасибо, файл. аплодисменты команде «Пентли»! Итак, три команды мы уже назвали, Скажите, пожалуйста, три ещё команды остались. «Тесла»! Отлично, давайте приготовим «Теслу». Итак, «Тесла», вы готовы, друзья? Внимание, «Тесла», руки здесь. Внимание, «Тесла», власть в команде. Лори и Катя okay. Это ваши супер инструкторы. Это... как называется у вас? Это какой-то мега электрический текст. Это электротажка, да? Это электротажка. А Спасибо. Алло. команда Тесла есть здесь? Вот, команда Тесла. Отлично. Команда «Тесла» напишет «Тесла». Они а даже запечатлили. А а от, отлично, присаживайтесь к своей команде, а мы идем дальше. И следующая команда – это команда «Хаммер». Мы напишем их Ларионов и Аня Кутовая. Паша кузак и Американцы. Американцы. команда камер есть? здесь есть камер Ройс это вот четко отлично друзья и как последняя команда осталась? кто знает? Ройс правильно друзья Ройс внимание вы готовы слушать кто же сегодня будет в вашем институте? внимание

Все молчат, а все хорошо. Хочется, хорошо. Хорошо. Я бы рассказал раз хорошо, потому что думаю, ты можешь сказать теперь ты хорошо. Да. Все получили права. Кто не получил? Почему Кто не получил? А Значит, я, вы я. еще не знаете правил дорожного движения, да? Поэтому сейчас будете сдавать на права. А справа мы сейчас возьмут. Расскажем вам, какие же есть правила в нашем лагере. Итак, внимание, только в нашем лагере. Нет запретов, друзья. Внимание. Вообще. Все разрешено. Но есть слово «но». Сейчас мы узнаем. Если вам кажется что, кажется, что ваша жизнь скучна или тускла без курения, и вы не можете прожить, не прокурив и дня, специально для вас у нас есть отстойник, к которому вы сможете сходить со своими инструкторами, и они проконтролируют, правильно или неправильно вы, вы, вы делаете это. Это делайте. Это делайте. И еще одно правило, которое есть у нас, это комнаты пацанов для пацанов, а комнаты девочек для девочек. Угу. И никак иначе. Никак иначе. Вообще. Вообще. Хорошо. Понятно? Внимание, следующее правило. В этом лагере вы можете ломать, представляете? Можно ломать. Крушить. Да, ронять, крушить, гнуть, разбивать, уничтожать, нести хаос и разруху, но... Знаете, любой каприз за ваши деньги. Да, все вы должны будете заплатить. А также вы можете не посещать никаких мероприятий, никаких встреч, никаких игр. Но, но, но вас не будет ни на одной фотографии, ни в одном видео и вообще вас как будто бы не будет. И так что выбирайте сами, и... что же вам делать, ходить или не ходить? Или не ходить. И подумайте, и как вы там докажете, что вы вообще были в лагере, а? А? Ага. Вот так вот. И в конце концов, друзья, давайте же мы будем отрываться по полной программе. Граме. Граме. Да, э, мы противним с вами наши профессиональные способности. Прокачаем физические способности. И духовную силу. Хорошо? Ну, что так тихо? Волк, мне нравится, да, не да, все тоже, Мне, Мне нравится. Надо было изначально по командам подлечь. Они же уже зарабатывают, зарабатывают матюльки, да? Так мы вы не сказали, что там что такое, как это назвал? Как сказал? Матюрки. Матюрка, знаете, какой матюрки? Знаете? А, поэтому узнаете чуть попозже. Чуть позже. Чуть позже, узнаете. Хорошо, сейчас мы почти готовы вас отпустить, но нам нужно передать вам э, курьевки, очень важное Объявление. послание. Важное. Важное. Владик, давай, первое послание. У нас есть почта. Все знают, что такое почта. Yes. Нет. Нет? Владь, допись мне Ну, смотрите, Если тебе нравится какая-то дело, конкретно тебе. Тебе вот. И ты боишься к ней подойти. Тесняешься. Вот ты берешь бумажку вот там в кафешке. Берешь мы... ручку и пишешь ей послание. Пишешь команду и имя. Но... И... Но. Скажу, давай, давай. Если у вас также есть вопросы, подожди руку свою опусти. Еще рано ее писать. Если у вас какие-то вопросы, ты можешь написать их тоже, кто даже хочет, и мы ответим их прямо здесь. Здесь. На все твои вопросы. Все. И любые письма, кому хочешь, пиши. Окей, мы идем дальше. По поводу кафешки, на которую мы смотрели, пожалуйста, черт, еще у нас раз. Еще раз кафешечка, кафешечка. Друзья, это место, где вы сможете реально отвисать, сидеть, отдыхать, общаться, попивать какой-то чаечек и едя шоколадочку. Кафе-кафе у нас не, официально не закрывается, потому что если, да, если вы хотите с кем-то поговорить, вы можете там посидеть спокойно пообщаться. Правильно сказал, Влад? Красавчик. Спасибо. Теперь очередь. И у нас есть хэштег. #LiveLifeCamp #LiveLife. вот. Он вот сейчас вот. тут высветится. И вы должны этот хэштег просто на каждой фотке, которую вы выставляете в Фейсбуке, ВКонтакте, в Твиттере, в Инстаграме, просто лепите это, эту, штукенцию. Влад, что делать? Скоро, как называется? Хэштег. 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 Видите вот этих еще роботов? Роботы. У нас есть роботы. Есть робот-пацан и робот-девочка. Вы можете идти а с ними в почи и тоже выставлять хэштег. Хэштег Выставлять хэштег. Друзья, а, на самом деле, а тот человек, который э, получит больше всего лайков на фотографиях, получит специальный приз. За весь приз лагерь. За весь лагерь. Да, получит в конце лагеря тоже себе приз от меня и Владислава. Огромный приз такой. Ты сам сказал, что он огромный. Я не говорил. Владиславу огромный, да, огромный приз. приз. Хорошо. Знаете, что я вам скажу, Владик? Скажи, может быть, что-то мастер-классы? Мастер-классы, да. Мастер Все любят мастер-классы. А кто не знает? А кто знает? Кто не знает, еще, что такое мастер-класс? Знает? Да. Есть такие люди. Мальчик ничего не знает. Мальчик кто вообще. Есть? Ты первый раз? Мальчик, ты чей? Смотрите, у нас будут мастер-классы. Очень крутые, очень классные, спортивные, познавательные. И вот там вот завтра утром будет висеть списочки. И два вот доска, вот, вот Видите, доска. Там одно объявление какое-то висит. Вот там завтра будет очень много объявлений. И вы сможете записаться на мастер-класс, который вам захочется. Любой, который э -э там будет. Да. Далее, радио. Друзья, как я уже сказал, радио у нас будет выходить утром. Днем и в субботное время. В это время э, на радио будут приглашаться всякие очень интересные люди, будут объявляться тема дня, погода, курс доллара, ну и так далее. Чтобы вы были, всякие новинки. В да, курсе всех новостей, э, не сходя от нас, так сказать. Да. А еще у нас будут фотографы и видеографы. Фотографы. Это люди, которые просто когда вы их видите, вы должны будете улыбаться. Просто тусить, отрываться и обнимать своих друзей. Да, то есть если вы будете видеть таких людей, которые с таким глазом одним ходят. И вот что-то крутят, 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 там непонятно что, вы просто им улыбаетесь. Даже если у вас все плохо, но вы видите камеру, сразу улыбнулись, сразу у вас уже много друзей. И вы смеетесь. Самое главное смеетесь. Тогда будет на уже... 32 зубчика. Да, на 32 зубчика. Хорошо, друзья, и одна из последних новостей. Давайте у вас пока все есть бейджики, ваши права. Можете взглянуть на них, там есть такая штучка. Называется, как же называется? Ралли. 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 Не ралли, Техога. Техога пьем, и после пьем у нас есть зарядка. Зарядка у нас есть только в этом лагере, только в этом году мы сделали две зарядки для мальчишек и... И девчонок! Девчонки будут отжиматься. Нет, значит, для мальчишек и девчонок! И девчонок! Для мальчишек у нас будет специальная силовая зарядка, которая вырастет ваши мышцы просто за 5 дней. Просто Вы мой... по полной. Мама вас не узнает, скажет, сынок, ты точно мой сынок? А девчонки, для вас будет очень классно, что Фитнес, у вас. какой то там очень классная короче. Будет для девчонок. Растяжки, танцы и всякое крутое. Кто а если ты хочешь растянуться, то, конечно, можно. мы тебя растянем, подходи к нам. Мы тебя растянем. Хорошо, друзья, на этом... Еще у нас супер важная новость. Давай, вот. У нас новость. Сегодня вечером в 21.30, если я не ошибаюсь. А я не ошибаюсь. А я не ошибаюсь. У нас будет супер крутая вечеринка. Как же она называется? Копы и полиция, друзья. Полицейская академия все взяли костюмы. Я верю, что все взяли костюмы. А мы говорили про костюмы? Конечно, нет. Конечно, нет, друзья. Поэтому не обязательно костюмы. А приходите, как вы есть, просто главное иметь хорошее настроение и готовы кричать. Не так, как сейчас. Да? Да! Мне уже это нравится. Мне уже нравится Четко. Четко. А теперь кого же мы сейчас забыли еще позвать? Мы не забыли, мы идем по плану, Владик. По плану у нас дальше идет директор нашего лагеря. Приветствуем Женя Ярмолай. Познакомьтесь, пожалуйста, по инвентаризму. Жека, скажи, хочешь сам можешь говорить, нам нравится переводить? держи. Буду сам говорить. Ну что, друзья, я рад вас приветствовать в нашем лагере. Как же и жизнь, которая называется Павло, или по-другому Фью. Вот, на самом деле мы уже шестой год делаем такой лагерь. И вот та команда, которая здесь для вас это все организовывает, многие из тех, которые первый раз приезжали, вот они сейчас как бы служат для вас и делают этот лагерь. И в принципе эта команда старается все, ну вкладывает все свои силы, старается, не покладая рук для того, чтобы сделать самый лучший лагерь, который, который только может быть. Вот. Но команда и все то, что вы видите, вот эти роботы, я, это ничего по сравнению с тем, что что приехали вы, потому что все сделано для вас, все для вас, ну как бы весь этот лагерь он ничего, если если бы не было вас, поэтому большое вам спасибо, что вы приехали. Я думаю, что нас ждет очень много интересных моментов, вас ждет домашняя атмосфера, вкусная еда, приятное общение, друзья, кафетерии, заполнена программа и самое главное, что вас ждет, это пол. Самое настоящее, качественное, октановое. Потому что, слоган нашего лагеря, без палого ты залезя. Вот так. У меня все. А ты, ты души, я не люблю ни волки, а паузы. Что? Что надо? Что? Ага, какой гений. А вы, смотрите, директор одно Я первый сказал. Наш директор. Наш директор. Ну все, не попадировали. И сейчас... Что ты мне показываешь? Все знают своих инструкторов. Правильно? Вы уже познакомились, познакомились визуально, но теперь вам нужно познакомиться поближе. Имена, там, знаешь, всякие штучки, хобби. Именно имена, всякие штучки, хобби, друзья. Сейчас ваши инструктора ведут вас на ваши командные места. Они знают, где они. А вы где мы... общаетесь? Хорошо, да. И мы встретимся с вами ровно на вечерней программе. Поэтому идите, общайтесь, знакомьтесь. Ровно на вечерней программе. Ровно на вечерней программе мы вас э, опять встретим. Все. Одевайте бальтийские костюмы на вечеринку. Это за Наша наше Наша литва на питма Небо, прокатывай, сдай, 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 не сдай, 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 сдай,